И эту историю нам было сложно рассказать. Ведь в этом рассказе столько всего, как это соединить все в одном танце. Мы все прекрасно знаем рассказ «Метель». Но как рассказать за 2 минуты эту историю? Мы попытались. Надеюсь, что это получилось. Сейчас на лед выходят они, Валерия Ланская и Леша Ягудин.
еще одна замечательная пара.